Китайский философ династии Южный Сын говорил: выпив чашку хорошего чая, я чувствую себя отдохнувшим и счастливым. В России мы говорим: чай пьешь, до 100 лет проживешь. Уж не знаю, насколько чай помогает прожить до 100 лет, но этот восточный напиток мы действительно все очень любим. Если вы хотите больше узнать о России и происхождении чая, вам просто необходимо посетить эту маленькую южную деревню. Nestled in the picturesque Uli Mountains in southeast China's Fujian province, Xiame Village was the starting point of an ancient tea road. The 13,000 kilometers long trade artery linked the millennia-old village with Russia's St. Petersburg during the Qing dynasty. 在清代的时候，这个茶叶全部聚集到夏梅村来精制加工。俄罗斯人大量需要我们中国的茶叶，这个时候我们山西的晋商，他的嗅觉非常的敏锐，他就从我们的北方到了我们南方来寻找茶叶，然后就和我们祖上合作。 Due to booming China-Russia tea trade, the lengthy tea road took shape. На карте Великого чайного пути есть город, который прозвали Восточным чайным портом. Это город Ханькоу. Благодаря своему выигрышному географическому положению он стал крупнейшим центром чайной торговли на всем Великом чайном пути. 在19世纪末期，汉口出口的茶叶占中国出口茶叶的60%以上，所以当时它成为名副其实的东方茶港。 Говоря о Великом чайном пути, я заметила, что часто упоминаются чайные торговцы провинции Шанси, а именно из маленького городка Тисен. Но удивительно одно, как эти купцы, никак не связанные с производством чая и проживающие в центральном Китае, смогли стать связующим звеном между югом Китая и Россией. Надеюсь, что кто-нибудь ответит на мои вопросы. 自从俄罗斯人就是喝上茶叶以后，就对茶叶就特别喜欢，就离不开茶叶。晋商针对俄罗斯这个生活习惯，专门从这个茶园地定制适合他们口味的茶叶，并且在交易当中呢和气生财。俄罗斯人也特别喜欢和晋商交易。 However, by the end of the 19th century and the beginning of the 20th century, the tea road was gradually forgotten due to war, the rise of railway and sea transportation. Today, deeper cooperation via the Belt and Road Initiative is revitalizing this old trade road as China, Russia, and Mongolia further tap into the potential of their economic and cultural links through this existing channel. The ancient tea road now boasts developed air, road, and railway transportation networks, serving once again as a road to common prosperity. Чай оказался уникальным продуктом, который, с одной стороны, обеспечивал удовлетворение бытовых потребностей в напитке, универсальном напитке, который вытеснял и квас, и пиво, и брагу, и все остальное. А с другой стороны, чай был в России, конечно, более доступен, чем, допустим, дальше в Европе, и поэтому он крепко осел в российской культуре. И чайный путь как раз обеспечивал вот такое мягкое движение китайской и более широко восточной культуры на Запад. То есть, другими словами, строился очень важный мост между Востоком и Западом, а носителем его являлся чай. Я так и рассматриваю, что Великий чайный путь – это как раз культурная ниточка одного пояса, одного пути.
без которого один пояс и один путь не будет реализован.